Однажды Тодд Говард, создатель Skyrim, сказал: «Дай человеку игру, и он пройдет ее один раз. Дай человеку инструменты для модов, и он будет играть в нее всю жизнь». До сих пор доподлинно неизвестно, действительно ли говорил это величайший копирайтер подземелий, и была ли в этом причина бесконечных переизданий игры про драконоборца с крепкими голосовыми связками. Однако факт есть факт. Моды увеличивают жизнь игр на многие годы и десятилетия. Не обошло это явление стороной классические части Serious Sam, которые, несмотря на выход новых частей и поддержку в них моддинга, остаются популярным полигоном для испытаний творений кудесников различной степени талантливости и по сей день. Сегодня на канале Бактерия мы поговорим о картах и модификациях к лихому Семену, как они делаются и что в итоге получается. Сразу хочу сказать, что в этом ролике я коснусь только избранных модов, на мой взгляд, оставивших большой след в душах фанатов, и только части карт, которые мне лично приглянулись. О всех рассказать не хватит и многочасовых эссе, все-таки играм уже более 20 лет, все из которых сопровождались интенсивным пилением всего и вся на классические шутерные произведения. Если этот ролик будет достаточно популярным, мы, возможно, еще вернемся к этой теме и посмотрим другие творения энтузиастов, так что все в ваших теплых и влажных руках. А теперь к делу. Театр начинается с вешалки, шутки про фашизм с тестов на политические координаты, а модификации с их создания. И нужно отдать хорватам и скротим должное. Они следовали заветам лучших и поэтому не закрывали свое творение за 7 замками, а сами выдали все те инструменты, с помощью которых была сделана игра. Молодой Кулибин в папке с игрой найдет такие программы, как Sirius Modeler, помогающий в создании, вы не поверите, моделей, Sirius Ska Editor, позволяющий конвертировать уже созданные, например, в 3D Max модели в поддерживаемый игрой формат, и, конечно же, ядро безудержного творчества всех возрастов и сортов — Sirius Editor, редактор локаций на базе движка игры. В этой же программе когда-то были созданы официальные уровни игры, благодаря чему можно загрузить уже готовую локацию и начать в ней копаться, чтобы понять, как вся эта магия гейм-девелопмента работает. Отсюда же есть быстрый доступ ко всему необходимому, различным инструментам, моделям, текстурам. Словом, сразу после установки игры можно начинать выражать подавленный творческий потенциал в виде простейших уровней. Сама программа по своему дизайну и функционалу явно вдохновлялась Unreal Editor, аналогичной утилитой для создания локаций для легендарной игры от Epic Games, поэтому привыкнуть уже опытным модерам было чуть проще. Однако в целом создание уровней дело не самое простое, а я, как человек, долго теребивший этот редактор, будучи подпольным картографом, могу сказать об этом твердо и четко. Сейчас, за 20 лет существования инструмента, в интернете накопилась огромная база информации по программе, куча гайдов, мануалов, статей и роликов, начиная от того, как создать базовую коробку, и до того, как сделать реалистичный ландшафт, воду и даже траву. А уж учитывая, какие сейчас дети, которые в 7 лет по приколу пишут вирусы и запускают их в виртуальной машине, им такой повернутый к пользователю чем нужно инструмент покажется скорее разминкой или легкой прогулкой перед созданием очередного инди-шедевра про своего одноклассника на Unity. Как говорится, чем бы дитя не тешилось, лишь бы не моды на портреты Hearts of Iron 4. В далекие времена количество информации было сильно меньше, и выручали, например, статьи в журналах, где описывался процесс создания простейших локаций. Разумеется, отсутствие информации плохо помогало в создании карт, и молодые модеры прибегали к реверсивной инженерии оригинальных карт. В бытность расцвета моего картографического творчества, благо, уже существовал знакомый многим фанатам Sirius сайт, за что ему и его сообществу огромное спасибо за сохранение многих материалов, начиная от статей по моддингу и заканчивая огромным хранилищем созданных очумелыми ручками творений и материалов, не без помощи которых были созданы в том числе предыдущие ролики. К слову о роликах, на канале уже есть 2 видео про оригинальные пришествия, пролеты для которых я иногда делал именно здесь, прямо в редакторе. Рекомендую с ними ознакомиться. Освоиться в программе сегодня совсем не трудно, и если у кого-то есть желание попробовать себя в базовом, я бы даже сказал, примитивном гейм и левел дизайне, то must have. Кажется, что если вы не можете усидеть над проектом в серьезном редакторе, то в большую разработку вам пока рановато. Впрочем, даже если ты разобрался с программой по созданию шедевра в категории Г, это еще не значит, что ты быстро сделаешь карту и будешь весело в нее наяривать. Но где же тогда взять качественный контент? Давай я поищу за тебя. Первое место, где ты сможешь залутать огромное количество карт и модификаций, уже упомянутый Sirius сайт, на котором можно найти просто уйму часов маскулинных
маскулинных развлечений. От самых ранних и кривых работ юных художников фекалиями до полноценных сюжетных дополнений оригинальных игр, тематических ивентов картоделов и уютной атмосферы крепкого мужского комьюнити. Выходцы с этого же сайта, вот они слева направо, запомните эти имена, потому что найти имена создателей чего-либо кустарного задача непростая, сделали полноценный аналог Steam мастерской, ранее программу, а теперь сайт Gro Repository. На нем собрана крупнейшая библиотека авторского контента по классическим частям Лихого Семена, где также можно найти огромное количество фломастеров под ваши цвета и извращения. Сайт некоммерческий, и это хорошо видно. Многих напрашивающихся функций нет, как, например, сортировки. Но радует, что сайт все же пилят и собирают фидбэк и предложения. Пользоваться можно, надеюсь, что полноценную программу воскресят, а сайт не забросят. Как правило, используя серьезный сайт или репозиторий, модификации устанавливаются старым методом копирования образца 2001 года через корневую папку игры. И тут современный участник комьюнити может меня упрекнуть и сказать: погоди-ка, что-то здесь не так, ведь уже давно существует Sirius Sam Revolution, у которой есть поддержка мастерской, и он будет одновременно и прав, и нет. Третий из популярных вариантов подойдет не для всех ситуаций карты модификации, собственно, сама мастерская Steam. К обычным классическим частям сения она не прикручена, однако в 2019 году студия энтузиастов Alligator Pit при поддержке Createam выпустили в Steam полноценный сборник Sirius Sam Classics Revolution, где содержатся оба пришествия, одна из модификаций Светлый остров, а также ряд улучшений, таких как работающий мультиплеер и изменяемый интерфейс. Вот к ней уже была саморезами прикручена полноценная мастерская, но с ней есть проблемы, о которых я расскажу немного позже. Все модификации на серьезного Семена можно поделить на три группы. Полноценные модификации, включающие несколько карт, новые модели, текстуры, скрипты и звуки, отдельные карты для прохождения, которые тоже могут содержать совершенно новый контент, но в меньших масштабах, и технические модификации, улучшающие тот или иной аспект игры, добавляющие механики и создаваемые за пределами создателя карт. Я расскажу о них всех, однако первая категория, по крайней мере в моем случае, крайне плохо дружит с революционной версией игры, из-за чего теряется часть вайба, фоновые заставки и в целом моды превращаются в маппаки, попутно собирая различные проблемы и ошибки. Кроме этого, как я увидел, само комьюнити до конца еще не разобралось, как корректно грузить модификации на Revolution, чтобы все работало, а уже упомянутый Gro Repository в целом пропагандирует запуск карт и модов на классических играх. Я, конечно, искренне хотел показать вам это все в версии имени Владимира Ильича Ленина, на этом стуле мы еще не сидели, но все же смотреть часть модификаций мы будем именно на базе оригинального Бондюэля. Начать хотелось бы с базы, с карт. За эти годы их наплодили тысячи, рыться в них можно бесконечно, находя порой контент, пугающий своей смелостью. Сразу на берегу договоримся, я не хочу умалять чьих-то заслуг по защите Родины, хотя изначально и хотел рассказать о мастодонтах картопиления. В определенный момент я понял, что все картографы крутые, поэтому сегодня я просто зачерпну ведром рандомную часть карты маппаков, а там уже кто попался, тот попался. Я вам вообще рекомендую самому окунуться в этот океан контента, потому что вы точно найдете там приколы соразмерно своей фантазии. Да, сегодня не будет чествования даже его, хоть он этого и искренне заслужил. Все честно. Воспаленный разум искренних творцов может родить все, что угодно, даже, например, маппак с уровнями из Марио. Марио. Мало того, что проходить Марио от первого лица это уже испытание, так это еще и оказалось интересно. Странный, но интересный опыт. Выпасть за границу раздутого 2D пространства? Пожалуйста. Больно биться головой об блоки сверху? Запросто. Все происходящее настолько безумно, что аж хорошо становится. Грустно, что сделано всего только пара уровней, я бы со специфическим удовольствием прошел бы Супер Сантехника так полностью. Только прошу, не говорите об этом юристам Nintendo. Есть и менее причудливые карты. Вот тебе и маппак из 2 уровней Quake 1, который тоже заканчивается на самом вкусном и при этом выглядит ну уж очень добротно, что аж сделать ролик по классике Software захотелось, но перехотелось. А есть и наоборот, даже более сумасшедшие, как маппак истории Билли Бонки, и да, это все по мотивам известной истории про не очень адекватного и стабильного шоколадье. Правда, после посещения фабрики ты не удивленно смотришь, как сладкий психопат в шляпе издевается над детьми. Я вас всех
А сначала своими или не очень руками решаешь вопрос жизнеспособности соперников, а потом и вовсе оказываешься жертвой войны сладкоежек с обществом без глюкозы. Дико, бодро, странно, все как надо. Есть среди добра и карта по мотивам Майнкрафт, правда суть ее сводится скорее к более новой игре про бурение дырок вглубь. Я докопал это безумие до самого дна, а потом все вернулось обратно. Короче, копай, пока глаза не упадут до разрешения 32:32. А что если я скажу, что в крутом сенсее вообще можно не стрелять? Что если вся твоя жизнь будет заперта в одну большую головоломку, пройти которую с первого раза невозможно? Да-да, серия Run or Die, я о тебе. Это настолько зубодробительная вещь, что я не смог ее пройти на выходе и бросил. Угадайте, что произошло со мной спустя долгие годы? Да, угадал, хрен бы я ее прошел снова. Но как же прекрасна концепция, я просто аплодирую. Пытались переносить в Самослава и хоррорные концепции. Тут тебе и какая-то сатанинская история, создаваемая под влиянием популярности Слендермена. Да, старики, такое тоже было. Есть откровенно странная Дистемия 6, которая всеми известными дисклеймерами предупреждает, что эта карта вообще наглухо отбитая и страшная, что в военкомате потом не придется притворяться. Атмосфера, конечно, мое почтение, но дотерпеть в однотипных лиминальных пространствах до выделения кирпичей не смог. Можете осуждать, я адепт другого характера ужасов. Есть даже пища для технарей, буквально карты внутри редактора карт, что прямо улыбнуло, и тогда улыбает и сейчас. Правда, после того, как примерно 100 лет сам не делал карты, некоторые моменты начинаешь просто не понимать, но оно и делалось своими для своих, поэтому не осудительно. Смотрел я и всякие маленькие карты от совсем молодых картоделов, не ужасно, но долго на них останавливаться не буду, их прям очень много. Ну и как же без конкурсов, для которых светлые и не очень умы человечества до сих пор делают работы под заданные параметры. Тут вам и новогодний ивент, и всякие замкофилии, и для любителей тыкать ножики в тыквы, и просто ради шуток и приколов. В целом в комьюнити полно сейчас как откровенно слабых работ, так и шедевров. Как построенных вокруг шутки или определенного стародавнего форса внутри отдельной группы людей, так и просто годных проектов, ради которых тебе не нужно ознакомливаться с долгими историями о перипетиях внутри темы на форуме. Вот это я и называю разнообразием. Среди модификаций, направленных больше на то, чтобы извратить или улучшить игру, добра тоже хватает с лихвой. Самое очевидное здесь Classic Patch, который рекомендует к установке 9 из 10 стоматологов. По мнению многих обывателей, без этого мода комфортно играть в Симуэля в 25 году уже невозможно, хотя я вполне себе адекватно снимал оригинальные игры без него, хотя он точно не бесполезный. Во-первых, он действительно творит цыганские фокусы, игра становится стабильнее, поддерживает большее количество разрешений и добавляет просто безумное количество настроек и функционала, при этом не руиня аутентичность, ради которой люди еще играют поживые версии игр. Самое очевидное, оно подгружает уровни с обеих частей игры, после чего революция становится сомнительным удовольствием. Благодаря этому получается поиграть в демо Карнака, не выходя физически из второго пришествия. Прикручен сюда и работающий мультиплеер, правда, который все равно пуст, как и в классике, что без преувеличений жаль. Помимо этого куча, просто огромная гора настроек всего, чего только можно представить, но при этом чего не было в оригинальном меню параметров. Так можно крутить скорость, высоту прыжка, множители врагов, как уже ранее сказал, интерфейс и даже игровую тему под свою любимую итерацию хорватского игростроя. В итоге мы имеем финальный уровень второй крови с бортовой женщиной от первого пришествия, интерфейсом вообще от Revolution и оружием в левой руке. И это только базовые настройки, которые я тыкал в достаточно сжатом режиме. Если погрузиться глубже, то приколов явно найдется сильно больше. Еще в ролике про самого первого бандюэля я обмолвился, что было бы круто взять 2 пушки в руки. Лутаю патроны и еще одну пушку. Жаль, с 2 рук нельзя. Была бы вообще адская дрочильня. В комментариях мне мгновенно посоветовали ознакомиться с Serious Violence. И да, большое спасибо. Эта модификация уже сильно глубже, чем просто патч, так как даже из коробки делает игру буквально другой. Мод можно настраивать, но даже в базе мы имеем миниганы в 2 руках, безумное количество боеприпасов, 2 пушки, лазерган, стреляющий со скоростью света, безумное поведение мертвых зоргов, как видите. Но и это далеко не все. Какие-то новые бусты, которые я даже не знаю, что делают. Летящие по какой-то безумной траектории ракеты от красных кур. Совершенно новые противники, как знакомые многим посвященным, зеленые биомехи с пулеметами или афробиомехи с, мать его, пушками. Хоть поначалу с огромным боезапасом и возможностями кажется, что это делает весь процесс легче, не могу однозначно сказать, что это так. Возможно, если ты не обладаешь одноклеточным скиллом, то да, но на мой взгляд крайне хорошо. Короче, круто.
рекомендую. Есть модификация, которая добавляет аналог более позднего режима выживания, а именно Serious Tournament, где можно одному или с коллегами по палате убивать волны врагов на картах, и я могу ответственно сказать, что это крайне весело и бодро. Я играл в выживание на переизданиях, и вот эти ощущаются как-то более вкусно, что ли. Если тебе, как и мне, всегда хотелось усыпать всю арену трупами супостатов, то и такая возможность тоже имеется. Blood мод работает крайне прилично, останки мало того, что остаются надолго, так еще и являются физическими объектами, чиня препятствия конституционным правам на передвижение как мне, так и противникам, что немного, но меняет геймплей. Ну и конечно же, где есть адекватные или почти адекватные моды, там найдется и подтверждение того, что LSD еще где-то доступен к продаже. Терминатор мод, вопреки названию, не делает монитор красным, а ускоряет игру в несколько раз и исправляет блеклую оригинальную гамму на более привычную современному человеку. Я поиграл и могу сказать, что это специфические ощущения, но интересные. И да, я тут на монтаже ничего не ускоряю. Это реальный геймплей, в котором противники в целом не опасны, а вот ловушки могут привести к фатальным ошибкам. Обещавший много Serious Immersion Half-Life 2 хоть и выглядит причудливо и дает наконец-то поиграть в самую каноничную версию третьего эпизода, делает игру скорее неиграбельной, потому что перенесен геймплей был буквально в тупую. В итоге мы имеем финальный уровень, где комбайны не промахиваются, а значит манс не работает, а прятаться от пуль тебе просто негде. Но ради прикола разово можно погонять, чтобы понять, что не все коллаборации должны существовать в природе. О коллаборации с Выживалово говорить вообще не стоит. Прикольно, но я скорее добавил ее как пример того, что да, и так тоже можно. Чего-то радикального она не меняет, кроме звуков и модельки, которая почему-то отказалась корректно работать. Но если вы уж очень почитаете сенсея и горите желанием разваливать кабины, то почему бы и нет? Как минимум, ты наконец-то получаешь игровую адаптацию реальных и невыдуманных историй мастера боевых искусств, пока что лучшую из доступных. Но добила меня модификация, а вернее карта, но в которой от оригинальной игры вообще ничего не осталось. Да, это все сделано на том же движке с использованием каких-то безумных костылей, но это все еще Serious Sam, правда уже Fallen Duke Nukem. Крайне сложная штука, кстати, вы как хотите, а моя психика к такому контенту пока что не готова. Damn it. И особняком от всех, мостиком между техническими модификациями и легендарными представителями глобальных историй стоит Serious Sam Alpha 1, которая буквально реставрирует на базе первой крови самую первую версию игры со всеми деталями, текстурами, уровнями, геймплейными особенностями, оружием, врагами, словом, самый достоверный исторический артефакт ранней разработки, который сейчас нам доступен. Что характерно, затягивает. Поиграл примерно час и с большим трудом оторвался. Возможно, когда-нибудь даже сделаю в чем прикол Альфа 1, потому что отличий прям достаточно, даже потому что я увидел. Несмотря на серьезную преклонность возраста, нисколько не выветрился дух серии, так что если вы искренний почитатель такого рода развлечений или пытаетесь быть историком видеоигр, максимально рекомендую. И вот, наконец, мы переходим к самой мякоти сегодняшнего движа – базированным сюжетным модификациям. 3 всадникам апокалипсиса, популярность и известность которых не подлежит обсуждению. Это Темный остров, Мобиус и Бастион тьмы. И сразу хочется ответить на повисший в воздухе вопрос: а как же мумия? А мумии не будет. Нет ее вашей мумии. Адекватно найти и накатить этот мод сейчас почти нереально. Только качая на сомнительных источниках какие-то горе-репаки. А с учетом, что сама по себе модификация является высшей степенью посредственности, заслужившей свою в кавычках легендарность только потому, что, ну видите ли, она стародревнее говно мамонта, перед которым нужно уважительно приподнимать шляпу ввиду преклонного возраста, искать ее в целом не было никакого желания. Там, где обсуждают эту и другие модификации, вы с невероятно редким шансом обнаружите положительный отзыв. Все остальные же будут поливать ее неуважением во все поля, и, как мне кажется, в этом есть истина, так как сама по себе она представляет буквально переделанные оригинальные уровни первой крови Лихого Семена, причем, судя по всему, без музыки и с килотоннами багов и ошибок. Благодаря чему не только лишь все смогли в полной мере оценить легендарную модификацию. Так что сегодня и вообще когда-либо без нее. Лучше начнем с хорошего, а именно с простого украинского модера, маппера и геймдизайнера Леонида Калиниченко, более известного как Лео. Вот, судя по всему, и он. Почему судя по всему? Да потому что это буквально единственный
единственный ресурс, где все сошлось с искомыми данными. Легенды они такие, их бы и знать в лицо, да они это лицо нигде не показывают. Это, кстати, большая проблема, потому что еще когда я делал ролик про первую кровь, я столкнулся с тем, что, например, SEO компании Роман Рибарич, он вообще как выглядит? Если просто загуглить в тупую, то нам выдаст больше фотографий этого человека. Это Роман Рибарич? Нет, это Алан Лодовак. А Роман Рибарич? Вот. Как я это определил? Во-первых, еще одна единственная фотография тоже есть в выдаче. А во-вторых, всех остальных я смог определить уже точно. И я не просто так это говорю. Уважаемые разработчики и же с ними, крутящиеся в игроделе, пожалуйста, хотя бы немного светите своим лицом, потому что иначе вы рискуете вообще остаться только именем с фамилией на каком-нибудь захудалом сайтике на ЮКОС. Я знаю, какие плюсы и, главное, минусы есть у медийности, однако берите пример с Кармака и Ромеро. О них всегда до жопы информации. Не ждите, пока вас кто-то подсветит, обратите на себя внимание сами. И себе поможете, и продвижению игры, и таким вот сталкерам допотопного дерьма, как я. Вот братьев Готовцевых даже можно найти, которые The Day Before сделали, а их-то так-то лучше бы и не знать. 10 февраля 2002 года от Лени вышла модификация Бастион Тьмы. Изначально для первого пришествия, причем ее можно даже до сих пор найти и поиграть в оригинале, однако она была им же адаптирована для второй крови, и на ней же оригинальной мы с ней познакомимся. Итак, не успел я появиться не пойми где за спиной безбашенных ребят, как с красочными спецэффектами появляется некий голодранец-философ. Не говори мне, что ты все знаешь. Не скажу, я тебя даже не знаю. На башне проклятия ничего тебе не поможет. Кто все это сделал, неизвестно. А теперь не задавай вопросов и помни, что я тебе сказал. Как хорошо, что он мне ничего не рассказал, чтобы я точно ничего не забыл. Когда доберешься, я ознакомлю тебя с заданием. Ну, с интригой у модификации уже все в порядке. По дороге до калитки меня развлекает классический геймплей из расстрела сорвиголов разных мастей, нарезка уже хорошо нам знакомых одноглазых, традиционные костлявые коноки и бычок одна штука. Тут ребята чуть заблудились, но я в своей специфической манере их выручил. На помощь своим сестрам с конечностями прилетели одноглазые дроны, судьба которых была тоже незавидна. Добравшись до калитки, я получил обещанное ранее задание: выяснить, что здесь происходит, и спасти выживших, если они есть. Без обид, чуваки, но с помощью у меня так себе. Так что эта башня проклятая. Называется она так от того, что однажды израненный человек вернулся из нее, а точнее дополз. Ему повстречались монстры, убили его спутников, ужас, мясо, кошмар, так что башня явно проклята. Не, ну а чё, мы всегда так все объясняем, что не так-то. Сам внутренний двор даже на обычной сложности не так уж прост. И да, во избежание инсульта я все же решил поиграть на пониженной сложности, в первую очередь, потому что эти модификации я прохожу полностью впервые. А первый раз, как известно, если хочется, то можно. Вся суть двора сводится к сбору патронов и оружия, попутно сочетающейся с нарезкой враждебных колдунских прихвостней, подозрительно похожих на инопланетных вторженцев. Первый босс уже знакомый нам ящер. Ты как туда забрался, дружище? А внутри самой башни меня встречает какое-то прям уж неадекватное количество одноглазых стражников, которых я познакомил с таким дивным явлением, как... Как всегда, не обошлось без секретов, но в этом ролике их будет совсем немного. Снова крошусь на пришленцев, спускаюсь вниз, но лестница оказывается с нюансом. Пожалуй, лучшее решение здесь дать врагам превратиться в пюре самостоятельно и пройти в следующую, очень насыщенную контентом комнату. Так как все барьеры исключительно в голове, делаю дырочку в стене и обнаруживаю вагонетку. На деле самодвижущуюся лопату, которой меня и закопают. Любое неловкое движение на ней, и я либо труп, либо уже иду на своих двоих. Ну и ладно, я вообще люблю ходить, и вообще у меня теперь огнемет есть. Впервые появляются ящики, понимаете, да? В которых имеется различный лут, но главное, что с них можно попасть в секрет. Вы сейчас только не смейтесь, с большим ящиком и не менее большим оружием. По традиции уже прячу его в кармашек до лучших времен. В этом же секрете дневник прошлого посетителя, ключевая мысль которого, что всех друзей-товарищей порешили, его запихали сюда, но он героически сбежал, но обещал вернуться. Как при этом записка осталась здесь, загадка, но вообще паста содержит много любопытных вещей, рекомендую к ознакомлению на паузе. Из нее же становится понятно, что встреченный нами в начале голодранец тоже был одним из выживших, но которому повезло чуть больше. Ликвидировав еще немного лиходеев, меня сводит с ума гора ящиков, которую я во что бы то ни стало должен пересечь. Что ж, нет так нет, поэтому буду меситься в достаточно просторном помещении с еще кучей супостатов, однако просторность комнаты вещь относительная. Одно дело, когда ты гордо бегаешь, прыгаешь и стреляешься с обычными врагами, а другое дело, когда прямо тебе на голову садятся сразу две рептилии и устраивают тебе анал-карнавал.
Дорогой дневник, мне трудно описать всю ту боль, полученную от первого двойного проникновения. Автор башни, неважно, будь он маг-чародей или украинский модификатор, явно любит массовые гуляния. Ведь сразу в следующей такой же комнате меня уже карнавалят другие пришеленцы. Пуник в колодец, где по традиции встречаем стаю мойвы, а на поверхности мне, скрипя сердцем, пришлось перестрелять расширенный состав черепашек-ниндзя. И ты, Майки. Босс канализации оказался больше забавным, чем опасным, потому что, как оказалось, лягушки не умеют плавать, от чего земноводные утонули, а оставшиеся умерли от стыда. Во время путешествия выше обнаруживается еще один секрет. Наверху у меня происходит круговая потасовка в ночном клубе, благодаря которой я получаю гранатомет и гордое право забрать приз — куриное крылышко из KFC. В открывшейся комнате вот такой аппарат, созданный без каких-либо особенных затрат, приносящий на регулярной основе в этот мир лягух. Нет, ты не понял, он буквально бесконечно спавнит жаб, а чтобы этот замечательный аттракцион остановить, мне необходимо выстрелить в данные дырочки в полу. Зачем? На полу, как ты понял, равномерно распространено малиновое или клубничное варенье, которое всасывается через эти отверстия, попадает в чудо-машину и превращает переработанную энергию, в жаб. По похожему алгоритму, кстати, делают вкусовой чай. Мишки тоже любят пить чай. После уничтожения систем всасывания шпиль, нависающий над аппаратом, падает, ломает его из себя, а я вынужден успокаивать всех тех разъяренных гарпий женского пола, которые использовали шпиль во время технического обслуживания не по прямому назначению. Усмирив эскадрон шальных дам, прохожу в следующую локацию, на которой происходит, пожалуй, самое идиотское падение в ловушку, которое я видел. Моя невероятная смышленность привела меня к тому, что я теперь заключен в кошмарной башне. Радуюсь, что я все еще не обладаю самым низким ICQ в округе, так как сторожи великодушно оставили мне нож. Ошибка. Иногда в камеру заходит один из них, чтобы проверить, все ли в порядке. Фатальная ошибка. Почему башня кошмарная, понятно пока плохо. Дизайн в целом интересный, еда есть, имеются чуткие собеседники. В одной из следующих комнат даже есть пресс для винограда. Ребята гонят вино прямо в подвале. Очень канонично. Мирные рабочие разбирают завал, и что-то мне подсказывает, что трогать их не следует, поэтому не трогаю их и иду своей дорогой. В одной из комнатушек секреты, замаскированный проход дальше, в очередные уже для меня говны, среди которых я нахожу записки так называемого Стива и его оружия. Кажется, это отсылка на Unreal. Не шарю, жду помощи знатоков. После убийства полумирных одноглазых поднимаю молот Тора, ударяю им в кнопку, расчищаю себе проход от колдунских прихвостней, лутаю двустволку, совершаю еще немного разделочных работ и обнаруживаю странный знак. Делать нечего, иду в катакомбы, где меня уже ждет быстрый спуск в ад. В серых подземельях я с переменным успехом косплею крысу, разучившись за время выхода роликов играть, раз даже на обычном уровне сложности мне порой дают угля за щеку. После расчистки фауны натыкаюсь на буквально крепость сены, где и ловушки, и записки ранее погибших прохожденцев, рептилий только не хватает, а нет, хватает, теперь совпадение 100%. К слову, записка рассказала мне, что всего башен 3. 2 мы уже знаем, а путь в третью таинственную башню не знает никто. Самими башнями управляют братья-демоны, проклятия которых вот-вот сейчас, и нужно их остановить. Заполучив сердце демона, можно беспрепятственно перемещаться по башням, что и пытался сделать бедолага, однако демонический мир победил, молот оказался быстрее, и теперь для меня хотя бы призрачно понятна моя цель — убить демонов. Рептилоиду, к слову, совсем норм. Брат, ты как? Официально самый никчемный босс в серии игр про Лиходея Сему. Сразу после я попадаю в очень красивое место, где, судя по всему, живет демон этой башни. Лавовый демон подлости. Битва с ним несложная, если не считать дырок в полу, куда лучше не падать. В остальном классический голем, к тому же бесплодный. Наследников не оставил, и все нажитое перешло во владение Росимущества. Через охраняемый им портал возвращаюсь в катакомбы, произвожу распил костлявых охранников, главное тоже в дырочку не падать, и граблю местный арсенал на много боеприпасов. Радует, что башня следует заветам оригинала и тоже испытывает возбуждение от катания шаров. Наконец, меня встречает большая по местным меркам аренка-коридор, где и пройдет следующая прекрасная нарезка всей известной живности по традиционным канонам семьянина. Одноглазый привратник после смерти завещает мне ключ, а я в свою очередь перемещаюсь через портал
на автобусную остановку, с которой меня забирает Эрл, я двигаюсь в светлое будущее. Или не двигаюсь. Вот и все, ребята, вот и кончился мод, но это еще не конец. Ведь мы посмотрели только 2 башни из 3, и у молодого и неопытного игрока может возникнуть мысль, что девелопер просто не доделал свое творение. Однако это не так. Как помните, не только лишь все могут смотреть таинственную башню, не каждый может это делать. Поэтому после зарубы и убийства Одноглазого мне нужно вернуться в самое начало локации, попутно расправляясь с новой пачкой интересных противников, к месту, где доблестные спасатели разбирали завалы. К моему приходу проход уже расчищен, и я с чувством легкого триумфа перемещаюсь в таинственную башню. Сразу же с порога начинается лютейший замес под достаточно приятный саундтрек, однако или я дурачок, или лыжи высохли после долгого перерыва, но просто меситься в куче врагов вариант сомнительный. Супостаты прут из всех щелей, и обозримых пределах этому не видно. Поэтому по старой доброй традиции канала «Одноклеточная крыса» я занимаю выгодные позиции на стенах арены и разваливаю кабины дистанционно. Процесс не быстрый, противников действительно немало, да и сам процесс не сказать, что ультимативно безопасный, однако постепенно популяция начинает снижаться, пока не упирается в естественный минимум. Размеры у арены, конечно, мое почтение, поэтому трачу еще минут 15 на то, чтобы залутать все, что можно, поискать секреты, чтобы в итоге прийти в центр и понять, что это не портал. Нужно искать дальше, а меня обманули на блестяшке. В центральной башне я лутаю ключ-чашку, и прилетает просто огромнейшее количество тарелочниц, желающих у меня ее отобрать. Но перепрыгивая с башенки на башенку и вниз, я доходчиво объясняю им, что главное в человеке личность и характер, а не количество и качество посуды в гареме. Полет в обязательном порядке повторяю, так как лут сам себя не соберет, хотя жаль. Напылесосившись добром всласть, наконец-то можно перейти дальше к решению насущных задач, а именно спуститься в подземный склеп, переоформить его в крематорий по последним немецким образцам, снова выпылесосить все, что можно, а может даже и что нельзя. Привет, друг. От одной из малогабаритных квартир последнего назначения идет тоннель, а значит нужно подробно исследовать данную жилплощадь, в результате чего я попадаю в пещеру с пушкой. И все. Вернувшись обратно на арену и уже собравшись покидать это место, начинается босс-файт с колдуном, демоном. Короче, с уже знакомым нам по второму пришествию Мордекаем, магом-чародеем. Сама битва достаточно напряженная, даже несмотря на мои повадки грызуна, так как кажется, что здесь ему накинули таки здоровье, из-за чего патроны, конечно, утекают только в путь. А ведь после его смерти еще нужно перебить всю живность, накопленную за это время, что временами даже вызывает микрофризы из-за количества народа. Используя смекалку и тот факт, что враги очень любят убивать друг друга френдли-файером, добиваю выживших и прыгаю в портал. Ну а теперь уже точно улица, фонарь, автобус и конец. Вторая легендарная модификация Mobius «Последняя планета» также была сделана Лео и вышла в ноябре 2003 года уже исключительно на второй вояж Лиходея в Семейниках. Для меня эта модификация отдельно веет теплотой, так как у меня она была одной из первых игр по Сэму наравне с оригинальными частями. У меня даже сохранился диск с ней. Жаль, что в детстве я был слишком тупой и не прошел ее. Ставь лайк, если тоже, посмотрим, сколько средняя ICQ на канале. Поставьте лайк еще те, кто, видя «Последняя планета», искали первую. Это тоже очень многое говорит о вас, как и обо мне. Отдельный вопрос, что вы здесь видите. Если вы видите Вжика, то поздравляю, мы лечились с тобой в одной палате дурки, потому что это сосущиеся инопланетяне. Живи с этим, развеять обратно будет крайне тяжело. Начинается модификация с текстового вступления в сюжет, который здесь, в отличие от Бастиона, даже худо-бедно проработан. Доброе утро, моя девочка. События модификации происходят до событий первой части. Осторожно, это очень опасный хронологический оборот, потому что события первой части происходят до модификации. Короче, они в моменте между отправкой Семена в прошлое и тем, как человечество решило бороздить космическое пространство. Мы находимся на корабле, единственная задача которого изучать формы жизни в новых планетных системах. Одной из таких систем стала Mobius Centauro, система из 6 обитаемых планет. И все-то у ребят шло хорошо, пока они не начали. Новые формы жизни не особенно-то воодушевились идеей стать объектами изучения и дали решительный отпор оккупантам. Исследователям, это же другое. Но с помощью расово верных боеприпасов 5 планет и обитавшие там формы были изучены, кроме последней, зеленого камня. После изучения 5-й планеты в корабль прилетел инородный каменный объект, тяжело приостановивший деятельность главного вояки команды. Короче, вместо этого временно почившего воина прибыл я. Здрасте. Радушного приема не будет, и в целом все делают вид, как будто бы я тут не очень
очень-то и нужен. Ну и ладно, я не доллар по 28, чтобы все меня хотели, поэтому, поверхностно изучив новых друзей, отчитываюсь о прилете капитану, и да, тут есть прямо диалоги. Ну, хотя как диалоги, я молчу, в меня говорят. Не обращайте внимания на лицо капитана, все в порядке, это человек, просто в одной из экспедиций ему откусили голову, и на месте, где раньше был красивый мужчина, выросло, что выросло. Мои братья по половой принадлежности тоже пользуйтесь этой легендой, продаю бесплатно. Первая моя задача — ознакомиться с кораблем, командой, помочь кому смогу и приготовиться к высадке на планету. Что ж, приступим. Сломать причудливое технологическое устройство не вышло, хотя попытки и были предприняты, зато как средство передвижения оно тоже говно, как и ожидалось. Попутно игра намекает, что модификация с подвохом, есть разные типы предметов, а также нейтральные противники. Звучит интересно. Несмотря на то, что я знаю, где моя каюта, остановиться от соблазна невозможно, поэтому ломлюсь во все имеющиеся двери и забираю все, что к полу не прибито, пока не обнаруживаю красавца с шикарными усами. Это местный техник, будем звать его Паша, который просит меня принести диск с данными о зеленом камне. Искать на ней нам нужно гнааров, кстати, и техник уже видел записи о них даже на Земле, хоть и понятия не имеет, как они там оказались. И да, моя задача — перенести штучку X из пункта А в пункт Б, но для Люхова Семена это революция. Квесты в арена-шутере — это интересно, свежо и делает меня человеком, но если без шуток, модификаций такого толка даже сейчас не сказать, чтобы очень много, и я точно знаю, что в комментариях мне за это напихают. Конечно же, дорогую технику вазу крайне важно попробовать сломать, неудачно, так что не спешу выполнять квесты, иду исследовать корабль дальше. Вы посмотрите, какой красивый мальчик. В моей каюте имеется телевизор, где круглые сутки крутят мои ролики, и кровать, на которой можно спать. Революция на революции, я в вах. Ух ты ж, какое интересное явление, это что, вода? Нет, это явно не вода. Крепко выспавшись, продолжаем выполнять срочные поручения. На этот раз докапываюсь до тверкающего работника, инклюзивно чинящего поврежденный метеоритом корабль. Ему ничего не нужно, кроме внимания и защиты его прав, так что иду дальше. А это Герц Эфиксович Амуде, и он, соответствуя своему имени, желает разогнаться. Для чего я должен намешать ему новый тип ракетного топлива, который он сам придумал. Почему это должен делать именно я, не имеющий ни профессионального химического образования, ни страховки от несчастных случаев на производстве, не уточняется. А за окном проносятся звезды. Красиво. Стекло прочное, это хорошо, это безопасно. Вдруг какой дурак сломает. Ниже баки с горючим, надпись «Не курить», но имеется протечка. Ага, ясно, 80-й, так еще и разбавленный. Ничего, сейчас я набодяжу нормальный энергоз. На верхнем этаже корабля стоит загадочный парень, который настойчиво делает вид, что чинит царапину на стекле. Ладно, врунишка, сделаем вид, что ты правда занят, а я не пробовал его только что сломать. Товарищ Балабол просит меня забрать из каюты капитана некую вещь, которую капитан забыл ему отдать. Так как капитан очень занят, лучше не напоминать ему об этом. После такой просьбы отчаянный работник отдает ключ от капитанской каюты первому встречному. Разумист, сразу видно. Что же делать? Сразу сдать подозрительного типа капитану, который, как мы уже видели, занят чуть менее чем ничем, или же пойти на поводу и вписаться в явно недоброе дело? Выбор? РПГ? Да ладно, на самом деле выбор здесь на уровне игр от Supermassive Games, то есть без выбора. Я попробовал оба пути, и разница лишь в том, что я становлюсь счастливым обладателем провального квеста в случае немедленного стукачества. Поэтому с чистой совестью иду в каюту капитана и обнаруживаю там фотографию капитана Лео в молодости. Сука, я только сейчас понял, что телега, которую я задвигал в начале про то, что найти фотографию разработчика было сложно, разбилась как М3 о стол. Музыкальный центр в каюте качает так, что ноги сами пускаются в пляс. Ладно, повеселились и хватит. Забираю ординаторский значок и отношу его горе-комбинатору, после чего уже сдаю его с потрохами полиции правды. Жаль, но посмотреть, как его будут бить дубинками, не выйдет. Забираю красивый диск под завязку, напичканный картами с голыми женщинами и информацией о планете. Отдаю его усачу, доставляю топливо молодому оверклокеру, после чего получаю добро капитана на участие в миссии. Спасибо, дядя. Полетит наша братья на вот такой красивой ласточке. Блять, оказывается, стоять прямо под запущенным двигателем не стоило. Ну, поспать перед дорогой всегда полезно, а после уже вылетаем на дело. Гонщик нелегальный, едешь на
скорости. С нами на рискованную вылазку также пошли Роб, самый бесполезный член команды, Алан Загоев и уже разогнанный FX. Все они помогут нам в трудный час. Например, Роб – стрелок и сможет нас защитить. Всю иронию вы оцените уже скоро. Местная вода по составу аналогична парижской Сене, поэтому купаться не стоит. Проход завален камнями, и тут мне пригодится помощь Гигагерца, который раскидывает их словно задачи по потокам, после чего я могу пройти и встретить сопротивление местной фауны. Если я решу, что Роб сможет перестрелять часть мобов, то это будет очень большая ошибка, потому что Робу Вообще похуй. поэтому даже быков приходится бороть руками. Ладно, короче, справедливости ради, правда, иногда он может пострелять, но по какой-то совершенно известной только ему одному логике. По кому-то он стреляет, по кому-то не стреляет, когда-то просто перестает и все, и ему абсолютно наглухо сломан. Ну, вот какой есть, такой есть. А сказать, что он вообще не стреляет, я, конечно, не мог уже, да. После нарезки я оказываюсь в деревушке местных людей и не только. С природными ресурсами тут беда, вода отравлена, а яблоки вообще пластиковые. При контакте с местным смотрящим мы выкладываем, что ищем животное гнаар, на что получаем ответ, что этого не может быть, это необычное животное. Ребят, как бы вам тут это... Ладно, допустим. Главарь рассказывает, что гнаар — это живущее между мирами существо, которое выпустили прошлые жители острова. Неподалеку от деревни есть кладбище гнааров, на котором есть склеп с предупреждением, суть которого не влезай, а то проклянет. Тем не менее, в одну из ночей те самые жители услышали нарастающие стуки, а позже и ревы, и крики. В итоге раздраженные соседи вместо того, чтобы писать в чат деревни, пошли вскрывать склеп, чтобы самостоятельно донести смысл закона о тишине. Но после вскрытия стуки пропали и все. Население выдохнуло, пошло спать, а на утро их всех разорвали в постелях. Минуточку, а как эти жители узнали, что случилось с прошлыми, если все умерли? Эта история была нацарапана на пещере. А как вы здесь живете? Да нам... Буква Ю. Короче, если нам и искать живность, то именно там. Правда ведь? Эти же гнары не подойдут, хотя они даже вполне мирные, вон, шашлычки жарят. Правда, если попробовать вклиниться в компанию, то происходит закономерная агрессия. Ясно? Нет так нет, ребят. К слову, тут вообще много френдли фауны. Вон рептилоиды тусуются и нападать планируют только при агрессии в их сторону. И девочки тоже не кидаются. Благодать. Перед тем, как непосредственно приступить к исполнению своего воинского долга, местные жители просят меня выяснить, что случилось с пропавшим охотником, спустившимся в свой подвал и более не явившимся. В домике охотника приватизируют дробовик и ключ от подвала, после чего спускаюсь в погреб. Место, к слову, достаточно уютное. Бабушкины подвалы с соленьями и закрутками сильно страшнее, а здесь даже есть собеседник. Надеюсь, это не охотник, хотя это вполне может быть он и есть, просто прибалдел в результате употребления фальсификата. После лута Томигана стена рядом взрывается, а за ней оказывается какой-то зомби. Твой друг. В соседней комнате двустволка и еще более интригующие дырочки в стенах. Здесь точно что-то происходит. В сундуке нахожу дневник охотника, который разделяет мое мнение и решил самостоятельно разобраться, что именно. Судя по обстановке, так и не разобрался. Спустившись я только пару ступеней вниз, как прибалдевший скелетон решил применить запрещенный прием буравчик. Да, дружище, не ожидал я от тебя такого. Еще ниже тоже идет какой-то движ, в некоторой степени даже вуайеристский, на поверку оказывающийся небольшой дискотекой мертвецов и иностранных форм жизни со скорострельным диджеем. Худо-бедно, не без потери, разумеется, но подземный притон разогнан, надежд, что этот парень не тот самый охотник, все меньше, но без полной зачистки деваться уже отсюда не вариант. В канализациях традиционно встречаем черепашку-ниндзя, ну а где токсичная вода, там и мимические сундуки, отнимающие здоровье. И это за 7 лет до первого творения Бабадзаки. Причем в данном случае его можно даже обезвредить, что вообще синоним прорыва в арена-шутерах даже сегодня. Конечно же, прыжковые упражнения по бревнам мне даются все так же просто, как и всегда. Ну а после купания в токсичном дерьме меня встречает босс локации, который страшно угрожает на словах, но полностью раскладывается со своей свитой на реальном деле. Собратья за какие-то прегрешения садят себе подобных в одиночные камеры, равно как и в другой игре, которую мы уже смотрели, однако здесь я объявляю амнистию, за что сначала агрятся стражники, а потом и сами заключенные, понимая, что халявного обеспечения теперь не будет. Техника безопасности требует нажимать кнопку лифта, будучи уже внутри него, но правила созданы, чтобы их не соблюдать, как известно,
безопасно, а спустившись я нахожу того самого охотника, целого и невредимого, раскурочившего местных одним лишь только бревном. Настоящий коммунист. Не очень умный мужик отбивался от врагов, питался ими же, но даже зная, что некая плита может перемещать предметы на расстояние, не удосужился проверить сундук, в котором, собственно, и был ключ к порталу, который перенес нас обратно в деревню. Добытчика возвращаем на его стационарную позицию, за что селяне крайне благодарны и оплачивают мой труд ракетницей. Такой бартер меня вполне устраивает. И вот теперь я с чистой совестью могу уже направиться к тому самому склепу, откуда и началось странное вымирание местного населения. Разумеется, удивлению нет никаких причин. Встречает меня снова огромная свора местных недоброжелателей, желающих познакомиться со свинцовым привкусом во рту. А вот это уже, знаете, элементы хоррора. И я очень хорошо помню, что после увиденного в детстве скримера я совершенно точно перехотел проходить эту модификацию. Удивительно натыкаться на отсылки в модификациях. Вот, например, крест Доминика Торетто, и рядом с ним же снова любимый камень Кротим. Пользуясь случаем, еще раз благодарю комментатора, посоветовавшего убивать гарпий в ближнем бою. Действительно метовая штука. Ну и, собственно, сам могильный комплекс. Не густо, конечно, но со вкусом. Вот тебе и хранящие покой клиры переростки, и призрак безглазого Гнаара, и даже гарпия в виде демона. Дернув рычаг к демону, возбуждаются почему-то большие клиры, а после их повторного упокоения прохожу в сам склеп. Место явно окутано очень нехорошими вайбами, которые сводят с ума даже местных стражников. Вон, его товарища убивают, а ему вообще плевать. Местные двери закрыты магией, поэтому сегодня я на полставки еще и дементор. Зал духа тоже закрыт, течет вишневый блейзер, а голограмма напоминает, кто тут всем заправляет. Дизайн, конечно, разрывной. Папирус в одном из склепов намекает, что ключ нужно искать в гробах, но пока что в них только патроны, что не менее странно, хотя если ад действительно выглядит так, как его показывают в Doom, то парочку обоим я бы тоже прихватил с собой. Совсем устроить вандализм не выходит, однако одна из стен дарит теплые воспоминания о такой прекрасной игре, как Red Faction, хоть и только на мгновение. Добравшись до окошка на другом конце каменного тоннеля, я вижу безглазого собственного персоны, и он что-то подозревает. Выпавший у себя ключ он, конечно, не увидел, благодаря чему я могу спуститься ниже. Под лестницей никого и ничего, не канон, зато в самом помещении алтаря есть и даже слишком. Книга, само собой, а вот рычаг делает интересные вещи. Так сказать, не засиживаемся, гости, пора и честь знать, а может кому-то это даже нравилось. После приватизации крестика ключа появляется крайне уместный в таком небольшом помещении противник, после вознесения которого я прохожу в склеп, где встречаю еще одного такого, забираю ключ и, конечно же, усмиряю еще немного неупокоенных душ. За этой дверью меня ждет сундук с арбузными объедками, а следом еще одно место, где мне будут ломать лицо. Правда, я буду не я, если не доломаю его себе сам. Короче, способа адекватно эту броню забрать я не нашел, гайда не будет. Стена далее прямо кричит «сломай меня», но, к сожалению, не поддается. Еще один склеп, в котором полуживой субстрат еще умудряется щипаться. Лутаем все, что есть, в том числе очередной ключ, и ломаем появившихся подсосов Одноглазого. Тот самый субстрат, кстати, очень хорошо подбрасывает, так что забираю еще и ракеты. Следующее отделение морга снова наполнено нашими старыми товарищами и содержит несложную секретку. Вызываю лифт и поднимаюсь обратно наверх, забираю Томми и патроны и оказываюсь опять в главном зале этого прекрасного места. В склепе, который мы ранее осматривали, забираю чье-то здоровье, что бы оно здесь ни было, а дальше приходится потупить, потому что полный круг дан, а дело с места так и не сдвинулось. Наконец, рядом с алтарем я нахожу дверь и очередной лифт, теперь еще ниже. В пещерке и далее меня ждет веселая нарезка местных аборигенов, в результате которой в мои руки попадает очередной крест. В этой модификации я ношу крестов с собой больше, чем тамплиер в свои лучшие годы, но мне это плюсы дает только в переносном смысле, потому как меня уже ждут новые толстячки. Здесь они скорее бессмысленные противники, потому как даже увидеть меня не в состоянии, ибо Бог бережет. Наконец, после возвращения обратно, я все-таки могу пройти в зал пердуха, где один горе-приключенец уже отдыхает. После получения журнала путешественника и желтого листа, меня снова хотят остановить, но вы знаете, чем это обычно заканчивается. В журнале описывается, что чтобы воскресить Гнаара, хотя он вроде бы вполне живой, нужно собрать 3 листка и возложить на этот алтарь. Здесь возникает сразу ряд вопросов, таких как зачем тогда мне мешают его подсосы, если собираюсь его воскрешать, или зачем маги, запечатавшие такое злодейское злодейство, оставили инструкцию, как его воскресить, или почему для изучения не подойдет любой другой Гнаар, или почему ролики выходят так. Тем не менее, листок на месте, а здесь нам больше делать пока нечего, поэтому возвращаюсь в ПГТ. Староста хутора поясняет мне, что красный лист есть в руинах, но ключей от них у него нет, они на другом острове, а мне нужно быть крайне осторожным,
так как, кажется, мертвецы воскрешения Гнаара не очень-то и хотят. Почему он им так не угодил, не уточняется. Наверное, на том свете денег всем должен, и пока не отдаст, домой не пойдет. Ладно, раз надо плыть, то иду к капитану местной Испаньолы, да только у нее руль не работает. По пути, собрав снова заспавнившийся лут, направляюсь к Аллану, который голыми руками управляется с голландским штурвалом, и вот теперь-то мы можем отправляться. Приплыло нас несколько, да только наводить суету я снова буду один, а компанию мне составит снайперская винтовочка, что очень приятно. В общем и целом, концепция острова сводится к тому, чтобы вырезать местных монстров и продвигаться вглубь. После первой зачистки я обнаруживаю чудовищно сосредоточенную самочку горного ящера, которой плевать на все, паркуюсь где хочу, кроме нарушения личного пространства. Мотик, иди в жопу отсюда! По пути релакс-момент с камикадзе все-таки действительно очень расслабляет, а сами безголовые охраняли патроны, трупик и журнал, бесполезный и даже без картинок. Тест воды на лицо снова неудачный, вода здесь вообще вся щипается. Как они пьют? Надеюсь, что как и в средние века, постоянно под градусом, тогда я тут остался бы подольше. Пройдя еще чуть дальше, начинается побег парнокопытных, дрожь земли от которых роняет на бедную рептилию камень. Так заботилась о безопасности, но не смогла уберечься от камня. Думайте. Снова стычка, апофеозом которой становится очередная веселая резня. Вопрос, от чего мы не берем кого-то из них, все еще висит в воздухе, а вдалеке виднеется еще один, но несколько необычный представитель циклопообразных. Снова я вынужден отбиваться от очередной толпы Hot Girls, охранявших какую-то непонятную код-панель, пользоваться которой, как видите, можно долго, но не мне. Одноглазый оказывается мирным и говорит, что нужно ввести некий пароль как раз на эту панель, воспользовавшись знаниями из прошлого. Память у меня прекрасная, так что тыкаю кнопки с первой попытки и открываю портал, где забираю крестик, показываю его привратнику и прохожу дальше. В этих лощинах совсем сгущаются краски, отчего даже рептилии уже начинают, как бы так сказать, темнеть. Афрорептилоид защищал достаточно красивое здание, внутри которого я натыкаюсь на еще одну стычку с боссами этого прихода – демонами. После победы лутаюсь, забираю причитающиеся мне артефакты и, хоть тут и красиво, сваливаю обратно на остров с поселком. Староста снова одобрительно хлопает по плечу и сообщает, что я, оказывается, на острове раздобыл еще и ключ. Хотя я не помню такого, я даже пока писал сценарий этот момент не увидел и даже проверил. Обойдя еще раз всех местных, получив бесполезные советы, в который раз залутав мелочь да посталкерив мирных рептилий, я отправляюсь в руины. По пути к ним мне предстоит заниматься в целом уже привычной деятельностью по геноциду живых недружественных существ на местности, от малых уже знакомых форм до крупных курообразных противников и толпы ящеров. К слову, никогда не замечал, что на этих столбах есть лица. Прикол. Сквозь толпу скелетов, но я все же добираюсь до руин и опять спускаюсь вниз. Очередные катакомбы встречают меня, как всегда, крайне приветливо. Подобрав маску жестокосердия, Извините, вы детектив? изменений внутри не почувствовал, а вот пройдя дальше, обнаружил, что стены могут не только слушать, но и кушать. Познакомиться с жителем темных закутков не получилось, однако получилось очень хорошо принять на лицо при выходе. Видимость от паутины и всякой другой висячей ерунды просто потрясающая, видно чуть больше, чем ничего, и после череды тактических подходов я все же решаюсь, зажмурив глаза, выбежать и устроить тотальный деструктив, но к тому времени уже почти все почему-то умерли. Очередной портальный ключ получен, но дальнейшая деятельность овеяна легким флером непонимания. Рычаг вот, например, дергается, звуки присутствуют, а результат не наблюдается. К другой такой же телеге наоборот, требуется найти какие-то детали, иначе тачанка не поедет. В первом пути достаточно красивом, очередные стычки с противниками, пока я не добираюсь до опасного участка с лавовыми големами. Ладно бы, если травмоопасной дружественным огнем битвой все закончилось, да только подобрав одно из деталей, открывается дверь, и на меня выпадает нехилое количество таких же желающих урвать последние детали на китайский автопром. Можно стреляться в лоб, можно придумывать различные тактические хитрости, однако я придумал, как мне кажется, лучшее решение, когда ты стоишь, а скелеты сами жарятся в огне первобытного слабоумия и отваги, прямо как в старые добрые времена. За самой дверью, к слову, ничего, а жаль, секрет бы здесь смотрелся вполне уместно. Другой путь до деталей еще веселее, вон какой вал крутится, так и хочет намотать кого-нибудь не очень умного, но я в очередной раз опередил мысль и просто забыл, что я как раз и наматываюсь обычно
обычно на такие штуки. Вот вам и лайфхак, чтобы не повреждаться. Просто забудьте, что можно повреждаться. Тем не менее, битва на лестнице окончилась достаточно тяжело, здоровья почти нет, а уже поджидающий меня лифт отвозит меня к очередному босс-файту. На этот раз с лягушками. Как вы понимаете, недостаточная гениальность автора и неполноценность очков здоровья делу помогают плохо. Пришлось снова перейти на вид от третьего лица, потому что иначе рискуешь или свалиться вниз, или налететь на случайную попрыгушку спиной. С горем пополам вторая деталь получена. Возвращаюсь обратно к вагонетке, после чего собираю из нее буквально вундервафлю в лучших традициях Crossout. И нет, это не реклама, хотя я все еще жду деньги от Aviasales. Эта безумная тачка не то, что сама роет себе дорогу вперед, так еще и делает салат из оппонентов даже более брутально, чем я сам. Но понимая, что тягаться со мной все же дело нелегкое, вагонетка под конец растворяется в воздухе, а я прохожу на один из самых сложных файтов с боссами за всю мою карьеру игрового энтузиаста. Казалось бы, знакомая мне уже по второй крови личинка Экзотех не должна на обычной сложности приносить сколько-нибудь серьезных проблем, и какое-то время действительно так и есть. Даже на детей-недоносков обращать особенного внимания не получается, но вот когда детеныш опарыша лишается своих боковых аннигиляторов, она превращается в натуральную боль моя дырка. Задница. Дело все в том, что в классической битве, как вы помните, есть колонны, грамотно прячась за которыми проблема лазерных ударов не стоит вовсе. Тут же адекватных мест, где можно спрятаться от самонаводящихся ударов, которые всегда попадают в цель, попросту нет. Ну ладно, можно, конечно, спрятаться в какой-нибудь норе, но, во-первых, есть еще ублюдские дети, которые лезут из матери, как икра из трески, так еще окно ее невнимательности не сказать, чтобы прям большое. В итоге я потратил прям много времени, пока не нашел, как эту дуру полностью сломать, где она и прилегла. Уверен, что многие посчитали бы модификацию непроходимой, так как все в ней хорошо, но вот финальный, а это финальный, да, босс поломан чуть более чем полностью. Собрав хабар по округе, прыгаю в телепорт, но теперь оказываюсь сразу перед треугольной пентаграммой повторного оживления одноглазого злодея, где выкладываю полученные листочки и призываю вечно улыбающегося ко второму кругу жизни. Ни он, ни я толком не понимаем, зачем все это было проделано, однако Гнаар соглашается полететь, а я почему-то заверяю, что через неделю в любом случае верну Билли Бонса обратно на полуобитаемый остров. Лицо местных в этот момент лучше не представлять. Они в свою очередь сердечно благодарят меня за все мои дела, целуют в десна, после чего вся наша команда из лентяев и тунеядцев улетает с острова. Продолжение следует, но на самом деле не следует. Модификации получить развитие было уже не суждено. Напоследок я оставил модификацию, которая вышла позже, чем Мобиус и Бастион, автор которой, кажется, неизвестен, по крайней мере, известность его в узких кругах нигде не описана, и если вы знаете автора, то напишите в комментариях, воздадим ему нужные почести, если он их заслужит. В отличие от прошлых, распространявшихся любыми доступными способами от полового до покупного, кроме официального, эта модификация, наоборот, была выпущена в официальной версии первого Лихого Семена, объединенного из двух пришествий в Sirius Gold Edition. Мод был в сборник выбран самими ими, хорватскими игроделами, как избранная модификация, и иронично, что сегодня это единственная модификация, просмотренная нами именно на революции, потому что она просто на ней работает лучше. Наконец я снова в шкуре семочки, но перед самой модификацией мне нужно пройти через заболоченную долину, карту, предшествующую модификации. Появляюсь я действительно в долине, кругом болото, благо не ядовитые, но угроза жизни и здоровью почти сразу с веселыми тыгдыгами скачет мне навстречу. Биться в плотном тумане равносильно пытаться найти натуралов в густо накуренной кальянной. Задача непростая, но возможная. На возвышении забирают дробовик, только роль его в данной обстановке ясна плохо. Со старта уже есть двустволка, которая вполне доступна и более чем понятно объясняет, что действительно происходит на ядовитых болотах языком Миядзаки. От этого дробовик тут скорее красивое дополнение, применять которое бессмысленно. После зачистки окрестностей я прохожу в какие-то руины кубика из блендера, где подбирают таблетку, появляется говорящая полоска и еще немного лечения. Так как происходит примерно ничего, покорно иду забирать причитающееся, однако лягушачий босс хочет эти действия прервать. Вот тут уже дробовик имеет достаточный КПД, чтобы урегулировать столкновение, но таблетки внутрь. Руины наполнены примитивными, но ловушками, рассчитанными аккуратно тот уровень ICQ, который обычно демонстрирую я, но даже я с легкостью адаптируюсь к ним. В результате получен томиган и вызвана очередная уже сегодня эскадрилья горячих дам, как раз чтобы скрасить томный вечер.
В полу открывается дыра, и туда даже падают несколько девочек, но больше меня удивило то, что они при этом выжили. В еще более заруиненном подземелье меня встречают старые зеленые товарищи, Скорпион и полное непонимание ситуации, которая сейчас происходит. Потому как со старта еще не было ни одной заметки, которая бы рассказала, что я сейчас делаю и где. Спуск по винтовой пещере сопровождается периодической нарезкой братьев наших одноглазых, апофеозом которого является вот такая световая лестница, которая, согласись, выглядит очень эффектно. Дополнительно усиливаются впечатления появлением лавового голема, стоящего в воздухе, от вида которого могут даже подкоситься ноги. Лучше не изобретать автомат заново и просто расстрелять красных братьев, после чего забираюсь еще выше, но уже по менее впечатляющему полуразрушенному тоннелю, наполненному как приятностями, так и теми, кто эти приятности хотел бы отобрать. Женщины снова думают только о себе. Наконец, лифт, который возносит меня еще выше, тут главное не зазеваться и слезть, а на выходе из этих каменных построек я снова встречаю болото, туман и щекочущие спину ощущения. Правда, теперь помимо экстремально худеющих лошадей, меня развлекают еще и экстремально мясистые быки, которых ровно так же плохо видно. Натыкаюсь в тумане на домик, который помимо ресурсов, как мне тогда показалось, содержит еще и аномалию. Но на самом деле это здоровье, просто которое плохо видно в этой пароварке. Далее опять применяем лучшие пикаперские навыки на женщинах с крыльями, а пригласив их, так сказать, в природное джакузи, обнаруживаю под водой большой ствол. Это мой. Да, ладно, шутки в сторону. Продвигаюсь вглубь местности, в очередной уже раз отправляю полупрозрачные силуэты на окончательное развеивание и натыкаюсь на колодец, прыгнуть в который не так-то просто. При прыжке я сразу запрыгиваю на крышу от своей энергичности, поэтому зашагиваю внутрь, и карта заканчивается. Теперь уже начинается сам темный остров. Я достаточно много проплыл в колодце, по течению снова пришлось все выбросить, но расслабляться рано. Еще надо разобраться, что мы и где. Глаза после закрытия бортового блокнота моментально выгорают по зеленому спектру. Я тут на монтаже руки не прикладывал, это оригинальный цветокор. Как помнится, Алдам в 2003 году буквально вся трава была именно такого цвета. Подобранная бензопила сразу пускается в дело, так как здесь очень частый противник — это экстремально полупрозрачные противники, которые в таком цветокоре становятся в самом настоящем смысле невидимыми. И тут тоже виновато не сжатие, я в реальности их тоже вообще не видел. Подобранные сапоги-скороходы делают существование в таких условиях скорее тяжелее, но с другой стороны позволяют быстро сократить дистанцию до синего биомеха и пощекотать ему ножки. Я вообще очень люблю щекотать кого-нибудь, особенно если это делать пилой. Правда, пока не выходит уже достаточно вооруженная группировка, против которых это уже неэффективно. Зато тут же обнаруживаются плюсы увеличившегося за эти годы разрешения мониторов. Противники меня не видят, а я есть. Заходить в строение не спешу, за углом есть ништяки, которые сразу же хотят отхватить нам уже знакомые дроны камикадзе. Внутри хватаю второй пистолет, которым сразу же пользуюсь. Помимо свитка, тут же висит картина крайне сомнительного фуриес содержания. Друзья, вы знаете, кому это нужно показать. Все в ваших руках. Свиток же содержит карту прилегающих водных пространств без карты, а также описывает, что наш единственный путь отсюда — идти морем по одному из двух направлений. Нажимная пластина сразу призывает еще противников на перекус в дорогу, а чуть дальше меня ждет самый подходящий в такой ситуации противник. Виды, конечно, красивые, хоть и не менее выжигающие уже синий спектр зрения, однако спустя еще одну бомбардировку людьми и невидимых гнааров я выхожу к пирсу. Налево пойдешь — темный остров найдешь, направо пойдешь — на райский остров попадешь. Учитывая все те испытания, что я уже прошел, выбор очевиден, поэтому прыгаю на райский круиз. Дальнейшая моя мореходная деятельность сосредотачивается в том, чтобы играть в Sea of Thieves задолго до ее выхода, а именно периодически останавливаться, чтобы поубивать желающих мою сомнительную лодку потопить. Набор таких остановок вполне себе разнообразный, доходит дело даже до стационарной платформы, радующей помимо ресурсов еще и быком, из которой не так-то просто вернуться обратно на судно. На этой же локации мне лучше всего будет пояснить, почему выбор упал именно на Revolution, чтобы познакомиться с этим модом. По какой-то необъяснимой причине именно на классической версии Семена здесь ловятся такие жуткие просадки кадров, что играть становится просто невозможно. Причем, если не смотреть в источник фризов, то все хорошо, но долго так играть просто нереально. Сама лодка тоже представляет опасность, так и норовит тебя пропустить через какие-нибудь ящики, за которыми ты придумал прятаться. Крыс тут не жалуют, полный вайб морских приключений. Постепенно вырезая монстров-пиратов, которые периодически прям плохо справляются со своей задачей, встречаю даже босса, но первого, который вообще является необязательным. И да, эта шкала будет меня преследовать до самого конца уровня. Высадившись на сушу, мне предстоит преодолеть путь наверх, но просто идти в лоб даже со старта идея не лучшая.
Тем более, прямо тут есть фуникулер. На выходе меня уже встречают с хлебом и когтями. Поздоровавшись со всей делегацией, ныряю в фонтан, как заправский ВДВшник, а перед проникновением в здание оббегаю его на предмет лута, и не зря. Внутри же меня ждет арена каких-то сатанистов, награда за зачистку которой ракетница, выпавшая как будто бы из птички. Ниже есть только желоб еще ниже, при спуске в котором меня зажимают сразу с двух сторон костями, прямо как в автобусе в час пик. А если у всех анорексия? Из желоба переход в хай-фай коридор, где меня уже ждут самые большие фанаты бензопилы. А текстура-то, мамочка моя. В результате всех моих продвижений я попадаю в некий храм, где меня ждут местные жрецы. Сам храм этот выглядит крайне странно. Тут вот соковыжималка, а тут вот вообще аквариум с рыбками. Неожиданно, конечно, но роуд-муви превращается в Resident Evil. Местная лаборатория богата на лягушек, и что я теперь точно знаю, так это то, что убивать их пилой идиотская затея. Забираю броню под потолком, на что спавню себе еще больше лягушек, но теперь еще вместе со Скорпионом. Аквариум подозрительно прочен, но пора двигать дальше, где концепция уничтожения внеземных созданий повторяется, и удивительно, но они сюда запихали даже сторожевых кур, и прям реально храм. This is worse than Hitler and stuff. Вот уж точно сатанинские приходы выглядят именно так. Здесь даже красная курица сторожит купель, наполненную вишневым сиропом. Да и не только курица, как оказывается. Вообще, я лежу в ней только чтобы экспериментально доказать, что это плохо. Кнопка вообще вызывает быков, словом, место недоброе. Правда, у потолка снова набор лута, который неизвестно как забрать. В непреодолимом желании уничтожить символику, запрещенную в РФ, я натыкаюсь на тайный проход и забираю все это добро. На другом краю лаборатории вообще творится какая-то тяжелая. Короче, с веществами местные ученые работали явно неаккуратно. Забираю гранатомет и снова убеждаюсь, что лучший метод убийства крылатых — это не гранаты и пули, а пила. Прохожу в уже открытую дверь дальше, ранее она была закрыта, я ее уже видел, и попадаю уже прямо-таки в Half-Life, причем достаточно странный. Тут на мониторах у ученых явно не сборники анекдотов открыты. Мостик дальше очень кинематографично падает. Приходится, как в былые времена, прыгать по трубам, причем делать это примерно так же, как и раньше, то есть плохо. Проходя вперед, я отчетливо слышу скорые оплеухи в спину. Поэтому ныряю в техническое помещение, быстро уничтожаю уже прячущихся внутри и по тактически выверенной схеме обрушиваю вниз летающие сиськи. Через вентиляцию из одной технички в другую, где меня уже тоже поджидают, а рискнув посмотреть, кто живет над крышей, обнаруживаю еще и забытых там скелетонов. Пользы от этого не было, но и проходить дальше я пока не тороплюсь. Копейки здоровья сами себя не заберут, а вот теперь уже можно дальше изучать местную лабораторию. Однако хитрые ученые с этим были не согласны. По длительности этот полет вниз может соревноваться с легендарным подъемом по лестнице от Кодзимы. С тем отличием, что тут нет специально написанной для спуска композиции, и вообще это спуск, а не подъем. Для понимания, я ускорил этот футаж, и вот сколько он шел в реальности. Внизу меня ожидает арена с распятым в середине одноглазым. Здесь все сводится к классическому «зажимай, пока все не умрут». Ощущается это все в лучших традициях безудержного Семена, есть даже традиционный босс в конце, но это еще не конец. И лучше бы модификации было закончиться здесь, потому что дальше меня ожидает попытка автора сделать комнату из второго пришествия, но без умения работать с местной гравитацией. Судя по тому, что модификация попала в итоговую ревизию золотого издания, проходить разработчики ее до конца даже не пытались, а между тем меня крутят в барабане вместе с монстрами, которые просто падают потом сверху, и в итоге все превращается в мясную кашу. В итоге, даже когда битва окончена, выйти на свободу — та еще задачка, ведь мое маскулинное тело постоянно уносит на отжим. И только коснувшись немного триггера конца уровня, уровень заканчивается. Но перед тем, как я прям закончу с этой модификацией, мне требуется отправить Делориан обратно к выбору лодки и все-таки посмотреть, что было бы с игрой, если бы я выбрал другой стул. Сразу можно сказать спасибо цветовой гамме, выжженные ранее зеленым и синим глаза здесь прямо отдыхают. В остальном же концепция путешествия до самого острова примерно такая же, как и на райском круизе. Мой лайнер преследует лодка рыбной инспекции, и стрелять по сотрудникам крайне запрещается до полной остановки. Это можно понять по поднятому парусу, потому что иначе игра может забаговаться, и потом я просто не начну двигаться по водной глади дальше. В один из моментов в спину мне чешут кукурбиты в приличных количествах, и в этот раз бой происходит прямо в пути, поэтому нужно быть еще более аккуратным, чтобы просто не выпасть за борт с позором или не быть зажатым веселыми косплеерами Хэллоуина. На самом острове я снова стреляю недоброжелательных аборигенов, правда уже без покатушек на фуникулере, зато по атмосфере этот остров намного сильнее райского. Хоть и раскладка врагов выдает, что это прям любительская работа. Наверху я снова убиваю все, что пытается как-то двигаться в
мою сторону, на светящейся платформе забираю ракетницу, исследую стоящий здесь маяк, в том числе и наверху, где лутаю ништяки. Стоящий на другом конце домик охраняет куча зоргов, и же с ними, причем только на этом острове в моде я видел демонов, но и их я тоже отправляю спать, а то поздно уже. Скушав копейки брони, прохожу в домик и прыгаю в дырочку в полу в надежде, что это был не деревенский сортир. Тут даже кто-то вон живет, а через еще одно отверстие снова следы хай-фая, и я снова попадаю в тот самый храм. Иллюзия выбора пути. И вот уже теперь действительно можно закончить модификацию. Что это было, никто не знает. Почему мне не дали потрогать траву, никто не ответит. Мне снова обещают продолжение модификации и снова бессовестно врут. А вот кто точно не будет врать, так это я, ведь следующий ролик выйдет уже